Армения поддерживает территориальную целостность Грузии, заявил премьер-министр Никол Пашинян. В Абхазии незамедлительно отреагировали на это заявление. Президент Республики Аслан Бжаня указал на западное влияние на лидера Армении. А депутаты парламента, этнические армяне, раскритиковали его за быструю и легкую смену позиции и обвинили в исчезновении Нагорного Карабаха с политической карты мира. А что думают местные эксперты по поводу этого заявления и событий в Нагорном Карабахе? Пашинян не учитывает сложившиеся политические реалии в Абхазии, говорит председатель парламентского комитета по международным делам Алхаз Барциц. Я считаю, что, делая такие заявления, в первую очередь, конечно, надо отталкиваться от того факта и учитывать волеизъявления самих народностей наших, как Южной Осетии, так и Республики Абхазия. Он в своем также выступлении такую формулировку применил, что он считает Южную Осетию и Республику Абхазия оккупированными территориями Российской Федерации. То есть здесь я понимаю, что логика полностью отсутствует, потому что мы понимаем, что такое оккупация, в какой форме она бывает. В нашем случае мы знаем, что у нас была кровопролитная война много лет назад, уже целых 30 лет прошло. Какой ценой нам эта победа досталась, да? И нашим желанием было, чтобы нас признала Российская Федерация, и это желание было понято, услышано, и Российская Федерация приняла конкретные решения в нашем направлении. То есть здесь он не учел эти моменты, эти факты, что наше волеизъявление не позволяет сегодня давать такую формулировку, что мы являемся оккупированными территориями. То есть получается, что он об этом понимает и знает, а мы, сами население наших республик, мы об этом как бы не догадываемся. Так, конечно же, не бывает. Заявление Пашиняна я не считаю обоснованным. Я думаю, что сегодня, учитывая геополитические процессы, несмотря на то, что Грузия имеет определенные настроения, мы знаем, что также коллективный Запад занимается финансированием, вооружением недружественной нам грузинской стороны, так скажу. Вот. И все это, конечно же, на примере Нагорного Карабаха показало нам, что не закрытый конфликт, то есть у нас же с Грузией нету подписания соглашения о мире. Значит, получается, что даже с истечением 30 лет, то есть мы сегодня как бы в отношениях находимся в подвешенном состоянии, и конфликт, он может вспыхнуть в любое время, тем более учитывая всех провоцирующих сторон в этом процессе. Олег Доменя, директор Центра социально-экономических исследований Абхазии, считает, что все действия Пашиняна, очевидно, делаются с подачи западных кураторов. Армения может стать заложником геополитических игр Запада, говорит он. Весь этот сценарий был разработан и предложен Пашиняну. В этом нет никакого сомнения, сейчас обосновывать там какими-то аргументами, источниками, думая, что нет надобности. Это очевидный факт. А теперь, значит, задача Пашиняна состоит в том, чтобы всю ответственность взвалить на Россию. К нынешней ситуации в Нагорном Карабахе привел комплекс факторов, говорит аналитик Лейла Таня. Помимо тактических и стратегических ошибок, армянская политическая элита не смогла адекватно оценить геополитические реалии, которые складывались последние годы в регионе в целом и вокруг Армении и Нагорного Карабаха в частности. Очень высокая цена оказалась вот у такого последнего сценария, который был связан со сменой внешнеполитического вектора. И сегодня мы действительно видим такие активные усилия Армении по поводу того, чтобы найти новые ориентиры для развития своей государственности. При этом идет как бы такое вот дистанцирование от прежних структур сотрудничества в сфере безопасности, как, например, ОДКБ, то есть игнорируется заседание ОДКБ. Вот. Очень много, конечно, таких открытых претензий в адрес России озвучивается и премьером Пашиняном, и очень многие аналитики, политики тоже озвучивают множество претензий. Здесь, конечно, требуется очень внимательный такой вот анализ, объективный. На мой взгляд, среди комплекса факторов, которые привели вот к такому результату, плачевному, конечно, для Армении и для самого Нагорного Карабаха, на мой взгляд, следует выделить вот следующее.
Это в первую очередь все-таки после Первой Карабахской войны, как мы знаем, Карабах одержал победу, военную победу над Азербайджаном. Но итоги вот этой Первой Карабахской победной войны, они фактически не были легитимизированы. Было подписано соглашение фактически о прекращении огня, а такие соглашения они носят промежуточный характер. Карабах не был признан ни одним государством, в том числе он не был признан и Арменией, которая как бы так вот осуществляла покровительство армянскому народу Карабаха, но юридически независимость Карабаха признана не была. Ну, не говоря уже о том, чтобы, допустим, присоединить территорию Карабаха к Армении там, путем референдума и так далее. То есть таких легальных процедур юридических. Поэтому, когда вот началась последняя операция военная, Армения свой отказ вмешаться обозначила как нежелание дать повод Азербайджану для того, чтобы осуществить агрессию уже против самой Армении. Тем более, что и в 2021, и в 2022 году были такие обострения на территории самой Армении. И сейчас вот есть уже официальные заявления МИДа Армении о том, что существует действительно угроза агрессии Азербайджана на, собственно, территорию Армении. И вот это опасение, что Азербайджан использует военное вмешательство Армении в последнюю вот вооруженную, так сказать, фазу, как повод для агрессии Азербайджана, вот такое, так сказать, вот объяснение было дано этой ситуации с невмешательством Армении. Но почему мы опять же приходим к выводу, вот почему отсутствие легитимации сделало вообще возможным невмешательство Армении в вооруженный конфликт и возможность вот такой вооруженной, так сказать, операции со стороны Азербайджана, даже несмотря на то, что было подписано в 2020 году трехстороннее соглашение. Вот. На мой взгляд, все-таки территория Карабаха оставалась спорной территорией вот в отсутствии такой юридической легитимации независимого статуса Карабаха. А когда территория остается вот в таком юридически подвешенном статусе, она остается спорной территорией. И это дает право противнику, так сказать, осуществлять реализацию территориальной целостности на практически таком вот военном, практически военным путем. Практически все государства ОДКБ поддерживали территориальную целостность Азербайджана, ну, за исключением Армении, конечно. Вот. Другой фактор, который, мне кажется, все-таки недооценили вот сами армянские власти и, возможно, армянская политическая элита, гражданское общество, это изменение вообще стратегической конфигурации в регионе. То есть необходимо было, конечно, уже понимать, что ситуация изменилась в связи с явным таким сближением позиции России и Турции как региональных игроков, которые претендуют на такие главенствующие роли в Черноморско-Кавказском регионе, на Южном Кавказе. Вот. Кроме того, Россия, конечно, значительно усилила свое вот такое партнерство с Азербайджаном. Я напомню, что после первой победной войны Нагорно-Карабахской армии, уже после победы, по поводу которой озвучивалось мнение, что Россия тогда поддерживала армян вот, в той стадии конфликта, в 1997 году уже было подписан договор о сотрудничестве
и взаимной безопасности, подчеркиваю, взаимной безопасности между Россией и Азербайджаном. Затем постоянно шло повышение уровня сотрудничества, уровня взаимодействия. Уже в 2008 году был подписан договор России и Азербайджана о стратегическом партнерстве. И вот буквально уже после 2020 года, после трехстороннего соглашения, 22 февраля 2022 года, через 2 года после соглашения, фактически был подписан уже договор о союзническом взаимодействии, то есть как в самой декларации вот о союзническом взаимодействии 2022 года между Россией и Азербайджаном уже отмечалось, что необходимо повысить вот планку, уровень сотрудничества между Россией и Азербайджаном, вот именно как планка союзничества, то есть это выше планка, чем стратегическое партнерство. Поэтому, конечно, ожидать от России, для которой и Армения, и Азербайджан фактически являлись уже на период последней вот вооруженной операции Азербайджана, уже являлись стратегическими союзниками, ожидать военного вмешательства, конечно, уже вряд ли приходилось. Вот. Поэтому, конечно, стоило бы вот армянской элите подумать о том, чтобы своими собственными средствами, во-первых, легитимизировать независимый статус Карабаха, это следовало сделать очень давно, вот. А во-вторых, Армении, наверное, вот те претензии, которые предъявляются, как и Карабаху, о том, что был провален фактически, провалена была вот реформа армии, реформа обороноспособности Армении, наверное, эти претензии тоже имели под собой реальную почву. Потому что все-таки отслеживая вообще военный потенциал, рост военного потенциала и Азербайджана, который сотрудничал и в части военных технологий с такой вот сильной в этом плане страной, как Израиль, сотрудничал, естественно, с Турцией, которая покровительствовала Азербайджану. Конечно, надо было понимать, что вот соотношение именно военных потенциалов просто несопоставимое было на тот момент. Плюс к тому, что участие России было возможно в условиях союзничества как с Арменией, так и с Азербайджаном, только в качестве посредника или в качестве миротворца. Ну, в общем-то, что она и сделала в 2020 году. В армянском обществе присутствует разочарование. Российские миротворцы занимались только эвакуацией мирных граждан. Таковы упреки Еревана. Между тем, правовой статус российского миротворческого контингента основан на совместном заявлении России, Азербайджана и Армении от 2020 года. Их мандат – не воевать, а наблюдать за сохранением перемирия. Странно сваливать вину на кого-то, считают абхазские аналитики. Всю ответственность за происходящее в Нагорном Карабахе несет исключительно руководство Армении, убежден Олег Доменя. Россия проводила на Южном Кавказе как бы единую политику. Она заинтересована и в Азербайджане, и в Армении, и в Грузии. И потому ее политика, она достаточно корректна, осторожная. И, насколько это возможно, она как бы балансирует ситуацию в этом плане. Россия не могла вмешаться в этом военном конфликте, чисто военном конфликте, потому что она не имела права, тогда ее можно было обвинить на самом деле, что она вмешалась в делах силой в суверенных странах. И Армения суверенная, признанная, и Азербайджан тоже признанный. Даже после событий 2020 года очень резкие были сделаны заявления со стороны Армении в плане того, что Россия будет уходить с Южного Кавказа. И даже в одном из своих интервью зарубежным СМИ об этом говорил
премьер-министр Пашинян. Понимаете, на таком высоком уровне, когда озвучиваются вот такого рода дискредитирующие комментарии в адрес своего на данный момент все-таки стратегического партнера, конечно, это вызывает ответную реакцию и у вашего стратегического партнера, я имею в виду Россию. Потом были совершены тоже такие неприемлемые действия с точки зрения России, когда были перейдены вот какие-то красные линии во взаимоотношениях. Это, ну, например, то, что Армения ратифицировала Римский статут Международного уголовного суда, который наложил ордер на арест президента Путина. А Армения ратифицировала этот международный статут, понимаете? Кроме того, по Украине тоже позиция Армении была не совсем вот партнерской по отношению к России, уже не говоря о союзничестве. Вот, скажем, в отличие от Абхазии, которая поддержала Россию вот в такой тяжелый момент, полностью выполнив свои союзнические обязательства на всех, так сказать, возможных для нее уровнях. Вот. Была, как вы знаете, поездка супруги Пашиняна на Украину, где, значит, также был предоставлен гуманитарный груз на данный момент военному противнику России. Конечно, все эти моменты привели к очень резкой такой конфронтации вот, дипломатической между Россией и Арменией, но это вовсе не означает, что смена внешнеполитического вектора Армении приведет к уходу такого серьезного, но просто глобального игрока, как Россия, из региона. Конечно, этого не означает, и это не произойдет. Пашинян допускает, что Армения может приостановить свое членство в ОДКБ. На встречу глав ОДКБ в ноябре в Минске он не приехал. А ранее не стал подписывать совместную декларацию Совета коллективной безопасности ОДКБ. Причина – члены организации не дали оценку военным действиям Азербайджана на территории Армении. Премьер-министр Армении, он не раз озвучивал, что он изъявляет желание, то есть Армения изъявляет желание о выходе из состава ОДКБ, организации договора коллективной безопасности. То есть это не сегодня возникший вопрос. Этим самым он показывает как бы свою принадлежность, свою зависимость к коллективному Западу. То есть человек в открытую заявляет о том, что он не видит в России, значит, стратегического партнера, а больше переориентирован на, так скажем, противоположную сторону, которая сегодня на примере Украины, на примере событий в Грузии, то есть они уже стандартные вот такой вот, да, вот, стандартную такую схему применяют по организации вот этих вот революций цветных. Мы знаем, что недавно, буквально в марте месяце этого года, в Грузии тоже проходили определенные акции. Мы следили за этими событиями. Там, так скажу, что да, под соусом, значит, закона об иноагентах были возмущения. Мы видели все прекрасно, что они там задействовали молодежь, неправительственные организации. С Украины приехало много специалистов, которые реально планировали в Грузии совершить государственный переворот путем, ну, насильственным путем и при этом сменить лояльное отношение к России. Получается, у Грузии Саломе Зарубишвили, она объявляла национальный исход на площади Тбилиси. Она хотела собрать определенное количество тысяч людей для того, чтобы озвучить ситуацию и обосновать, как бы, да, аргумент, привести к тому, что им есть необходимость открыть второй фронт, получается, по направлению Российской Федерации, то есть войну через территорию Республики Абхазия. Армения теперь уже в руках Соединенных Штатов Америки. Без их ведома Пашинян что-нибудь делать не может. И потому они не придут вообще в разные другие структуры, куда они входили, они потихонечку оттуда уйдут. Такова установка хозяина, который управляет теперь Арменией. А тем более, значит, американцы там имеют очень серьезные структуры. Не только посольство, биолаборатория. Очень много из Госдепа людей, спецов,
которые в Ереване постоянно присутствуют. Это не для того, чтобы контролировать территорию Армении, нет, а для того, чтобы оттуда следить и наблюдать за Ираном и за Турцией. Значит, этот регион чрезвычайно привлекательный для таких геополитических игроков, и потому американцы там сосредоточили огромные силы свои, откуда они черпают информацию. Еще один важный момент, который все-таки не учла Армения и Нагорный Карабах, все-таки проект независимости Нагорного Карабаха, он не был нужен никому, вы понимаете, в регионе, вот именно в качестве независимого государства, ни с военно-стратегической точки зрения, ни с точки зрения геоэкономики региона, потому что на вот момент этих событий никакой геоэкономической инициативы не было озвучено, и военно-стратегический контекст тоже был очень такой, знаете, неясный. И, собственно, и самой Армении, как выяснилось, проект независимого государства оказался не нужен. И Пашинян даже еще до последней вот завершающей фазы, которую сам Азербайджан называет контртеррористической операцией, а День Победы он празднует все-таки от соглашения 2020 года. И вот 3 года, как они уже празднуют День Победы. Вот сейчас недавно праздновали в Степанакерте, который они переименовали в Ханкенди. Но о чем это говорит? Что Армения, понимаете, она еще до последней фазы операции сказала о том, что признает территориальную целостность Азербайджана в советских границах. То есть Карабах в составе Азербайджана. Ну, что можно было ожидать от других игроков, международных или игроков региона, или от ОДКБ, когда сама Армения вот так позиционировала позицию по Карабаху? По словам Олега Доменя, произошедшее в Нагорном Карабахе – это большая человеческая трагедия, которая будет иметь последствия для всего Южного Кавказа. Ереван не смог гарантировать безопасность армян из Нагорного Карабаха, так и не признал Арцах, а сейчас практически все его жители уже покинули страну. Масса должна была ждать помощи с Россией. Это вполне естественно с точки зрения рядового человека. Видите, вообще, не то, что Карабах, африканцы и то говорят, Россия наша надежда. Более того, значит, арабы, палестинцы, вон на Ближнем Востоке сейчас, какое отношение к России? Россия, Россия и все. Они молятся, становятся на колени и молятся за Россию. И вот так Карабах тоже чувствовал, потому что армяне из Карабаха, они чувствовали уже в конце обездоленными, одинокими. То есть Армения фактически не может быть гарантом их безопасности. Они уже это чувствовали, потому что Армения как бы отстранилась. Они это видели. И потому здесь, мне кажется, даже одним Карабахом не закончится судьба Армении, армян. Понимаете, там они оказались в таких песках, где армянин в безопасности чувствовать себя не может. На севере Азербайджан, а на юго-западе Турция. Русских они собираются от них избавиться. Все это чувствуют, американцы знают хорошо, вы не беспокойтесь, мы будем вашим гарантом безопасности. Армения иссякает геополитически, социально иссякает. Люди вот из Армении уезжают, анклавами живут. Это и раньше это тоже наблюдалось. Вот как евреи анклавами жили, и армяне тоже анклавами жили в разных местах. Вот их ожидает вот такая судьба. В этом виноваты в данном случае сами они. Своих людей, армян, Карабаха предал фактически.
при нем это произошло, вот эта трагедия. Это же трагедия. Огромное количество людей с этой территории пришлось эмигрироваться. Кто куда. Это трагедия. Это то же самое, что в мусульманской Турции в свое время с армянами случилось. Это часть геноцида, то есть когда территорию человека ты вынуждаешь покинуть, значит, вот как сейчас с палестинцами евреи поступают, это частичный геноцид. То же самое, значит, Пашинян сделал. И он это оправдывает. То есть так должно быть устроено, он в этом хочет сказать, так должно быть устроен Южный Кавказ. Южный Кавказ таким образом должен быть проамериканским. Он теперь служит тому же Госдепу, а он по-другому теперь уже действовать не может. Русские уже, Путин, нет вообще нормальный русский, теперь Пашиняна верить не может. Он уже один раз обманул, второй раз обманул, третий раз. Он такой, знаете, вообще нестабильный и непостоянный, непоследовательный. В Абхазии внимательно следят за событиями в Нагорном Карабахе. И в этом смысле, вот если сравнить ситуацию вот с Арменией, да, вот я приведу в пример ответ Сержа Саргсяна, это бывший президент Армении, которого сместил Пашинян в результате фактически революции, да, протестной такой революции. Вот. На вопрос о том, почему вы не признаете Карабах, это был такой вот прямой вопрос Саргсяну задан. На это Саргсян ответил так: я, говорит, не признаю, говорит, Карабах, говорит, потому что если мы признаем независимость Карабаха, то о чем тогда мы будем вести вообще переговоры? То есть это будет означать, что не о чем вести урегулирование вообще, процесс урегулирования. И в этом и заключалась вот суть вот такой, как мне кажется, все-таки очень важной стратегической ошибки Армении. Потому что посыл был вот для международного сообщества и для всех остальных, и для ОДКБ, и для, конечно же, Азербайджана, который, безусловно, все эти годы готовился к военному реваншу. Посыл был такой, что даже сама Армения считает возможным в условиях неурегулированного армяно-азербайджанского конфликта, она считает возможным найти какой-то компромисс. Армения ищет других партнеров в сфере безопасности.